Всем привет на канале Go Out. Сегодня 4 мая. Мы вышли на набережную. Народа не так много. Слышится, как МЧС призывает всех вернуться по домам. Только что прошел небольшой дождик, но на улице достаточно тепло. Море спокойное. Это у нас территория яхт-клуба. А также сюда ставят свои катера. Чайки летают. В это время года можно встретить вот такое вот желтое напыление на улицах. Это не что иное, как пыльца от сосны. Дождик прошел, пыльцу прибило, и вот она как будто краска такая. Под соснами их очень много. Вот здесь вот ветром надуло, там сосны цветут. И вот напыление такое желтое. Здесь у нас изменения. Поставили такие будущие клумбы. Наверное, сюда пальмы будут сажать. А точно под нами сделали территорию как ангары для яхт. Здесь занимаются дети парусным спортом. Сейчас карантин, они сидят дома, на воду не выходят. Все ждут с нетерпением, когда можно будет снова вернуться к тренировкам. Иногда можно встретить людей, которые все-таки дышат свежим воздухом, гуляют, отдыхают. Но в целом народу мало. Вот практически завершилось строительство на пляже Кемпинске. Обустраивают пляж, пока территория закрыта. Начали они еще в начале весны прошлого года, то есть уже год прошел. Продолжают работы. Раньше здесь можно было пройти к пляжу, пока там строительство не началось. Сейчас нет, все закрыто. Вот посмотрите, под соснами здесь пыльца, про которую я вам говорила.
Установили новый памятник. Пограничникам южных рубежей. Вернемся к территории пляжа Кемпински. Посмотрим с этой стороны. С пирса не попрыгаешь. Уже лежаки поставить. Все окультуривают. Это 100% вход будет платный. Бесплатно только для жителей отеля Кемпински. Люди искупались уже. Вода прозрачная. Там вон стоят танкера, которые должны подойти к Новороссийску. Просто сухогруз. Может, сухой груз. Но они не могут подойти. И уже стоят возле Геленджика. И к Новороссийску так подойти не могут, потому что их там очень много возле Новороссийска. Что, прыгать будем? Нет. Ресторан «Шатер». Такой обрыв. Тропинка есть.
Там тонкий мыс. Мы, соответственно, на толстом. Море спокойно, спокойно. Легкий ветерок колышет воду. Очень много водорослей. Сюда дальше прохода нет. Можно вернуться в дырки в заборе. Как же без неба? Кому жарко идти вдоль забора у моря, может пройти по такой дорожке в тенечке под соснами.